Всем привет, с вами Ганзи. Это новая серия сюжета «Цепи судьбы». Надеюсь, вы помните, что нужно проявлять максимальный актив, тем более в наше-то время. Лайки, комментарии, делиться с друзьями этим сюжетом обязательно, потому что им не стыдно поделиться. Он реально крутой и достойный этого. Если вы из России, то желательно сейчас смотрите это видео и вообще в принципе мои видосы, пока что такая ситуация, через VPN, с другого места якобы. Так вы меня сможете поддержать бесплатно, хотя бы так. Ну а если у вас есть возможность, то можете поддержать финансово, донейшеном или стать спонсором канала, это уже на ваше усмотрение. И давайте уже начнем эту новую, 12-ю, крутую серию сюжета «Цепи судьбы». Глава 12. Сила юности против особого стиля. Я и Рин шли через мощенную аллею. Приятный ветерок обдувал наши лица. Сакура распустилась, и розовые лепесточки, отрываясь, сбивались в единый поток, напоминая маленьких птичек. Рин, как всегда, была на редкость оптимистична. Вдруг она слегка выбежала вперед и загружилась в потоке лепестков, что начали падать на землю. «Ва, Обита, смотри!» – поразилась она. «Твоя любовь к весне поразительна», – ответил я, потирая затылок. Это не так», – ответила она, склонив голову на бок. «Есть что-то, что ты любишь сильнее?» – удивился я, потому что уже точно помню, как она говорила, что обожает это время года. Пока я задумчивым видом стоял и пытался вспомнить, Рин подошла ко мне, слегка наклонилась и, глядя на меня из-под лобья, проговорила. «Тебя я люблю сильнее весны». Первые пару секунд я стоял в ступоре. Ну тоже. Рин засмеялась. Ее любимым занятием с момента моего признания было вводить меня в краску, и сколько бы я ни тренировался держать себя в руках, она постоянно побеждала. «Обита, ты так мило смущаешься». «Вовсе нет, я просто задумался на минуту, вот и все». Вот как?» – прищуриваясь, сказала она. Затем, поправив прядку волос, Рин подошла ко мне вплотную. Ее карие глаза были наполнены нежностью, девичьи губы слегка тряслись. «Обита», – прошептала она. «Закрой глаза». Я послушно выполнил просьбу. Сердце сильно стучало. Да, до этого Рин целовала меня, но это было по-детски, мило и непринужденно. Неужели сейчас настанет момент? Я почувствовал, как ее руки обхватили мою голову, слегка наклоняя меня вниз. От нетерпения мои губы уже сами скручивались для поцелуя. В эту минуту я почувствовал, как моего лба коснулось нечто нежное, немного влажное, после чего мне отвесили щелбан. «Ай!» – раздосадованно проговорил я. «А это зачем?» «Ну ты пару минут стоял как статуя, вот я тебе и решила оживить». «Ах так! Ну погоди, сейчас я тебя догоню и точно покажу, что такое щелбан». «Нет!» – наигранно воскликнула Рин, убегая от меня. Мы понеслись вперед. Я слышал, как ее звонкий смех раздается по всей аллее. Это невольно вызвало у меня улыбку. И вот, когда я почти ее догнал, мое внимание привлекла скамейка. Та самая, когда я потерпел поражение на экзамене. Мои глаза влились в нее, порождая воспоминания о тех днях. Я вижу, как мой образ из прошлого лежит на этой скамье. Тут же появилась та Рин, которая склонилась надо мной и проговорила. «Вот ты где!» «Ой!» – воскликнул я, отползая на другой край скамейки. «О, Рин, это ты!» Я опустил голову. Рин немного улыбнулась и продолжила. «Вполне естественно, что Какаши сдал экзамен, но мы тоже можем сдать». Удивился я такому оптимизму. «Будем тренироваться до следующего года». «Трудно сохранять такой настрой, глядя на успехи Какаши», – грустно отметил я мой образ. «Что ты такое говоришь?» – воскликнула она, садясь рядом со мной. «А? Ты ведь станешь Хокаге?» – уверенно спросила она. «Я всегда буду присматривать за тобой». Мое лицо расплылось в улыбке, и тот Обита радостно проговорил. «Да, обещаю». Через секунду меня тихо начала тормошить чья-то рука. Это был Рин. Я резко встряхнул головой, и образы тут же исчезли. «Ты так резко начал переть скамейку эту взглядом? Что-то случилось?» Обеспокоенно поинтересовалась Рин. «Нет, совсем ничего. Слушай, а если мы сегодня не сдадим, то...» «Никаких «то», – отрезала Рин, после чего сжала руку в кулак и улыбнулась. «Мы обязательно сдадим. Ну а если все же... Значит, у нас будет время тренироваться до следующего года». «Ха, вот как».
сказал я тихо, предаваясь ностальгии. «Обита, ты ведь обещал мне, что станешь Хокаге. Ты ведь станешь им?» Я взглянул на скамью. Мой далекий образ смотрел на меня и, кивая, улыбнулся, после чего рассеялся. Я повернулся к Рине и ответил: «Да, даже не сомневайся в этом!» Рин слегка покрылась румянцем, уголки ее губ поднялись вверх. «Хотя, если будущий Хокаге не сможет меня обогнать, то я не смогу его в будущем признать как лидера». С этими словами она засмеялась и побежала вперед. Да, есть моменты, которые я вновь рад пережить в этой жизни, чтобы снова наполнить свою душу теплом тех деньков. «Эй, Рин, подожди! Так нечестно же, у тебя фора, постой!» – кричал я, пытаясь ее догнать. Мы прибыли на арену. Из-за того, что она находилась в центре леса смерти, нас туда довел сопровождающий. Внутри располагался огромный по своим размерам комплекс. Главным местом была площадка, выложенная каменными плитами. В дальнем конце располагалась пара рук, которая складывала пальцы в символ концентрации чакры. Это как бы олицетворяло современное учение ниндзюцу – сила и концентрация. Сверху располагались смотровые площадки, там и стоял Какаши. Он говорил с Минато-сенсеем, и Рин быстро запрыгнули наверх. «Учитель, вы пришли на нас посмотреть?» – спросила обрадованная Рин. «Конечно. Я наблюдаю за вами со второго этапа. К сожалению, лично тут я присутствовать не смогу. Господин Хокаге попросил меня наблюдать вместе с ним из особой комнаты». «Ну, тогда постарайтесь ничего не упустить, сенсей», – ответила Рин, складывая ладошки вместе. Я обещаю». Я молча стоял, глядя на арену. Минато положил мне руку на плечо и, смотря куда-то вдаль, спросил: «Волнуешься?» Я бы соврал, если бы сказал, что не волнуюсь. Это нормально. Я чертовски боялся всех этих экзаменов. Вы, но, сенсей, вас уже нарекли легендой деревни. Титулы, звания, почет. Это есть сейчас, но тогда я был лишь юнцом, таким же, как и вы. В моих глазах горел огонь и желание стать сильнее, чтобы воплотить свою мечту в жизнь». Минато подошел к перилам, положил на них руки, сжал холодный металл и проговорил серьезно: «Никогда не отказывайтесь от своей мечты. Я вижу, как каждый из вас силен, талантлив и чист душой. Могу сказать честно, на моей памяти вы самая лучшая команда». Мы переглянулись. Учитель не часто так прямолинейно и серьезно выражал свои чувства. «Именно поэтому, чтобы не случилось, оставайтесь командой. Нет, не просто командой, а друзьями. Не бросайте друг друга. Со временем жизнь может повести вас по разным путям. Каждый может достигнуть своих высот, но это не имеет значения, ведь мы все одна семья». Минато-сенсей улыбнулся нам так широко, как только мог, после чего развернулся и проговорил: «Ничего не бойтесь, Рин, Какаши и Обита. Я верю в вас. Удачи!» В ту же минуту он исчез. Рин была расстроена его речью, поэтому смотрела на меня и Какаши своими добрыми, карими глазами. Я вытянул ладонь в центр. Если сенсей сказал, что мы победим, значит бояться точно нет смысла. Он же еще никогда нас не обманывал. «Да, мы ведь так много тренировались», – поддержала меня Рин, кладя свою ладонь поверх моей. Мы посмотрели на Какаши, а он лишь отвел взгляд в сторону. «Хочешь сказать, что ставишь под сомнение слова учителя, а? Какаши!» – подразнивал я его. Тот выдохнул. Он всегда так делал, когда ему надоедало меня слушать, после чего положил свою руку на наши. «Не будь самонадеян, Учиха. Пока не победил, все твои слова лишь пустой треп». «Ох, смотри, сам не проиграй!» – прозвучал сигнал начала третьего этапа. Несколько команд, что прошли отбор, сейчас ждут, чтобы доказать свою силу и получить ранг Чунина. Перед нами выступил третий Хокаге с пламенной речью. Он поздравил всех и пожелал удачи. Также указал на то, как важно в это непростое время стремиться стать сильнее, ибо мир шиноби жесток и непредсказуем. Капитаны команд, в том числе и Минато-сенсей, похлопали и удалились вместе с третьим. Остался лишь экзаменатор, который стоял в центре арены. Он указал всем на огромный экран, что высвечивал фамилии и имена. Таков был жребий. Все замерли в ожидании. Мое сердце громко стучало. Мне было страшно. Вдруг Какаши прав, и мне придется сразиться с ним. Что тогда я должен буду делать? Одолеть друга или же проиграть? Но разрушить его доверие ко мне. Буквы на таблоиде сложились в имена. Обита Учиха и Май Тагай. Я испытал смешанные чувства. Мне бы стоило порадоваться подобному исходу, но после второго этапа мне кажется, что история немного изменила свой ход. «Удачи, Обита!» – взволнованно промолвила Рин, взяв меня за руку. «Ха-ха, да не волнуйся, я быстро!» – ответил я, немного рассмеявшись. «Тебе стоит быть внимательным, Гайон», – начал Какаши. «Знаю, и это меня настораживает. Но спасибо за совет». Ага, я спрыгнул вниз. Гай тоже.
Разве вы были на втором этапе?» – спросил я своего соперника. Ну, я тоже так думал, но господин Хокаге сказал, что я прошел, поэтому я тут. Знаешь, я очень рад, что это именно ты, Обита». «Да ну, а уж я-то как», – тихо проговорил я. «Вы готовы?» «Бой!» – крикнул экзаменатор, отпрыгивая назад. В этот раз я не отвлекусь, но случилось нечто иное. Как только прозвучал сигнал, Гай с невероятной скоростью приблизился ко мне и ударил в живот. Дабы смягчить силу удара, я выдохнул в момент, когда его кулак соприкоснулся с моей плотью. Однако этого хватило, чтобы меня отбросило на несколько метров назад. Меня кувыркало, как скомканную бумажку, гонимую по улице ветром. Через волну боли, что прокатилась по телу, я сделал глубокий вдох. Нужно как можно скорее прийти в норму. «Больно?» – спросил Майта с совершенно неестественным для него выражением лица. «Я так ждал этого боя! Вставай, Обита!» Я поднялся на ноги. Было немного больно, но терпимо. С площадки за мной наблюдали Рин и Какаши. Их лица выражали обеспокоенность и удивление. Дело плохо, надо срочно вернуть преимущество. Я начал складывать печати, но Гай вновь очень быстро подскочил ко мне, заставляя сбиться. Мы начали обмениваться ударами. Гай нанес удар мне 2 раза в блок, после чего ударил с разворота своей рукой, словно хлыстом. Удар такой силы, даже проходя через мой блок, заставил тело пошатнуться. Этим воспользовался противник, нанося сокрушительный удар с колена в живот. За секунду я успел блокировать удар колена, провести серию из 2 ударов в его лицо, а затем в прыжке с разворота нанести удар ногой в область ребер. Тело Гая стремительно неслось к земле, но он быстро пришел в себя, оттолкнулся от поверхности пола руками и сделал 2 задних сальто. «Ах, очень неплохо», – сказал он, улыбаясь. «Я не думал, что ты так натренировал свою тайдзюцу. Неужели ты тоже жаждал нашей битвы?» Его лицо аж воспылало от этой надуманной мысли. Я же вытер пот и проговорил. «Что-то ты не в духе, Гай. Почему ты так решительно хочешь меня одолеть?» Ты еще спрашиваешь?» – возмутился он, по-детски размахивая руками. «Ты что, забыл, что я тебе говорил?» Я задумался на минуту, а затем пожал плечами, искренне не понимая, что же я такого сделал. Ты специально. Я знаю твои трюки, но тебе не вывести меня из равновесия. Я Майта Гай, одолею тебя и стану на шаг ближе к своей цели. Такова моя сила юности!» Я быстро прошелся взором по смотровым площадкам. Всех ребят прямо-таки охватил стыд за Майта. Бедняга Гай, ему еще в академии всегда доставалась роль шута. Нужно срочно продолжать бой, а то они еще смеяться начнут над ним. Я сложил руки в печати и погрузился под землю. Ты думаешь, я не видел этого трюка? Обита, ты за кого меня держишь? Он так уверен в своих знаниях, что даже не сомневается. Это мне на руку. Майта встал в оборонительную стойку, готовясь к атаке. Земля рядом с ним разверзлась, а кулак полетел навстречу его челюсти. «Наивно!» Гай дождался, пока моя голова не выйдет из норы. Он увернулся от кулака и нанес мощную серию ударов мне в корпус. И тут он просчитался. Мой образ быстро исчез, оставляя вместо себя полено с несколькими вмятинами от его атаки. «Чего?» – воскликнул противник ошарашенно. «Все верно. Это техника подмены. Настоящий я пролез за его спину. Вынырнув наружу, я был готов нанести удар, но и Гай оказался не так прост. Он заметил меня, и его локоть уже несся в мое лицо. Я быстро пригнулся и, что есть мочи, вмазал ему в челюсть. Тело парня, так же как и мое в начале боя, отлетело назад. В воздухе Майта пришел в себя и, приземлившись на ноги, присел на одно колено. Его губа была рассечена, несколько капель крови упали на каменные плиты. Он усмехнулся, вытер ее и, резко оттолкнувшись от земли, понесся на меня. Я быстро сложил печати и возвел стену. Техника земли отлично работает. Так думал я, но в эту минуту Гай проломил ее своим кулаком. Его ладонь схватила меня за ворот куртки. Мои глаза округлились. Столь невероятная сила. Его кулак был окровавлен, но он смог преодолеть ее. Гай резко потянул меня на себя, пробивая моим телом каменную стенку. Я чувствовал, как трещат ребра. Единственное, что я успел, это прикрыть лицо. Его рука швырнула меня на пол. В голове все мелькало и плыло. Ужасно тошнило. Кажется, я получил сотрясение. «Обита!» – приглушенно прозвучал знакомый голос. Он принадлежал Рин. Я тут же опомнился. Картинка вновь стала четкой. Пятка ноги противника уже неслась на меня сверху. Я сделал перекат в сторону, и это меня спасло. Нога оставила нехилую вмятину в плите. Гай попытался попасть по мне второй ногой, но я закружил фирменную мельницу ногами. Этот прием я отработал как раз для такого случая.
случая. Майтагай был вынужден занять оборонительную стойку, чтобы не получить хаотичный удар ногой. Это было мне на руку. Я поймал момент, оттолкнулся ладонями от земли и оказался довольно высоко в воздухе. Время пришло. «Катон! Гоукаки на джутсу!» – выкрикнул я, выдавая из себя огромный шар огня. Метеор огромной силы поднесся на Гая. Дым покрыл площадку. Я приземлился на ноге и начал внимательно всматриваться в дыму. Заметил движение. Но вновь недостаточно быстро. Гай опален моей техникой. Часть его одежды была подгоревшей. Кожа в некоторых местах покраснела. Но он все же выдержал технику. «Убито!» – выкрикнул он. Гай прыгнул и, развернув свое тело по горизонтали на 180, что есть мочи, нанес удар ногой сверху. Хоть я и поставил блок, но от такой силы просто просел, уваливаясь на одно колено. Майта вновь развернул тело, но уже в обратном направлении, приземлился на ноги и, воспользовавшись тем, что я изрядно присел на одну ногу, ударил в нее своей левой, выводя меня из равновесия, после чего опять совершил атаку с разворота, но уже правой. Этот удар прошел точно в мое лицо, и я услышал, как мои очки затрещали, а право развалилась, а осколки посыпались на пол. Я лежал на холодной поверхности, кровь заполонила мой рот, соленая с привкусом железа, она просто стекала из моего рта струей. Я слышал гул ребят, звук шагов волной передавался по каменной плитке. Передо мной предстала картина этого боя в прошлой жизни. Я тоже не мог встать, это чертов удар ногой. Я даже шаринган не могу использовать, ведь Минато-сенсей сказал, что за боем наблюдают, да и против тайцзюцу он по большей части бесполезен, тем более тайцзюцу Гая. «Пока не победишь, твои слова лишь пустой треп». Эхом пронеслись слова Какаши у меня в голове. Я понял, почему Гай так хочет одолеть Какаши. В этом мы с ним похожи. В этот миг я пришел в себя и, рефлекторно почувствовав опасность, отскочил назад. Это было вовремя, потому что рука Гая впечаталась в плитку, где я лежал. Ребята завопили сильнее. Они изумленно смотрели за нашим боем, перекрикивая друг друга. Рин напряженно сжимала перила ограждения, видя мое состояние. Действительно, видок у меня был не лучший. Я снял то, что осталось от очков, и положил в карман. «Ты сломал подарок Рин. Не то чтобы они мне сильно шли, но хорошая вещь, знаешь ли. Ты достойный противник. Я благодарен тебе, Обита, но победит лишь один из нас», заявил Гай, улыбаясь мне. «Я тебя понял. Так чего же ты ждешь? Ты же вроде доказать что-то хотел. Вижу, ты наконец-то вспомнил. Узри же мою силу юности, что никогда не угаснет. Ра!» Гай бросился в атаку. Мои руки чертовски немели. Похоже, я не до конца восстановился после вчерашнего, но мне удалось сложить печати. «Суйтун, Мизуараре!» Да, я также запомнил эту технику. Неудивительно, что учих боятся. Глаза, способные копировать техники, воистину устрашают. Град водяных пуль полетел в Гая. Так как он не владеет ниндзюцу, ему лишь оставалось прикрываться от них руками. Но это лишь часть моего плана. Я положил руку на землю. Гай, который это видел, вновь устремился вперед, ловко избегая попадания водяных пуль. «Вновь думаешь меня обмануть? Если сейчас мой блеф не сработает, то мне конец. Майта почти достиг меня, как вдруг слева от него из-под земли вылез я. Гай затормозил и ударил его. Техника подмены развеялась. Он смотрел прямо мне в глаза, но не атаковал. «Как умно! Оставить тут клона и спрятаться? Я знаю, что все это твои уловки! Вылезай!» Отлично. Он принял настоящего меня за клона. Все благодаря тому, что Гай еще довольно плох в ощущении чакры. Он натренировал только тело, но вот с определением потока энергии у него весьма худо. Нужно действовать быстро, а то он заподозрит, почему я не развеял якобы клона. Как только он об этом прознал, второй и третий я вылезли из нор. Гаю пришлось развернуться, чтобы удостовериться, что они не настоящие. В этот момент я почувствовал, как руки вновь вернулись под мой контроль. Я улыбнулся и выкрикнул: «Эй, Гай, похоже, ты меня забыл проверить!» Майта успел повернуться, а вот защититься нет. Я не думал над техникой удара, мне просто не хватало на это силы времени, поэтому я хаотично вмазал ему в лицо. Как бы то ни было, мы оба устали, поэтому даже тренированное тело Гая рухнуло на землю в паре метров от меня. Все восхищенно воскликнули, я же рухнул на одно колено. Необходимо держаться, пока я не удостоверюсь, что он побежден. Экзаменатор вертел головой в обе стороны, внимательно следя, кто же из нас не может продолжать бой. Я повернул голову и увидел лицо Какаши. Он оперся о перила, сложил руки на подбородке и пристально следил. Рин что-то ему говорила, но Какаши был погружен в свою мысль. В эту минуту Гай подал признаки жизни. Он закряхтел, встал сначала на четвереньки,
руки, а потом смог подняться на ноги. Они шатались, но он удерживал равновесие невероятной силой воли. «Почему?» – проговорил он так тихо, что слышал это лишь я. «Почему я не могу тебя победить?» Гай поднял голову, его глаза были в слезах, они стекали по опухшей, побагревшей щеке. «Я столько тренировался, вложил все свое усердие, но ты все равно не сдаешься!» – выкрикнул он. Я опешил. Взгляд Гая выражал разочарование, обиду и злость на самого себя. Я всегда верил в силу юности, не сдавался, как просил меня отец, и просто хотел иметь соперника, который был бы мне другом. Я думал, что Какаши поможет мне стать сильнее, и... быть может, именно он будет моим лучшим другом, но ты лучше меня. У тебя есть друзья, любовь, силы. Я сделал шаг в его сторону. Мне было чертовски больно. Тело изнывало. Гай насторожился и принял оборонительную стойку, но пошатнулся и чуть не упал. Вы стали вместе тренироваться, и Какаши стал игнорировать наши состязания, потому что признал лишь тебя другом, говорил Майта, шмыгая носом. И я вновь остался один, дурак Гай, который вещает о силе юности. Так вы думаете? Выкрикнул он, смотря на ребят. Я продолжил идти к нему. Я никогда не был как они, как ты. И если я доказал бы, что могу одолеть тебя и Какаши, то точно бы стал сильным, меня бы признали, и мы бы все подружились, но я не справился. Гай опустил голову. Капли его слез быстро падали на плитку. Внутри меня бурлил неукротимый поток чувств. Я совершил рывок и схватил несопротивляющегося противника за грудки, после чего вмазал ему в живот с криком «Придурок!». Гай упал на колени. Я слегка шатнулся назад. Он, кашляя, поднял голову и посмотрел на меня из-под лобья. «Что за хрень ты тут устроил?» – выкрикнул я грубо. «Думаешь, что такого тебя кто-то примет?» Я... Нет. Все мы верим лишь в Гая, который никогда не сдается, того, что вечно предлагает сразиться, даже если осознает, что он обречен на провал. Его нелепую улыбку и наивный оптимизм. Именно такой Майта Гай, наш друг и товарищ. Ребята одобрительно зашумели. Глаза Гая вновь стали влажными. Я подошел ближе и проговорил уже гораздо тише, чтобы слышал лишь он. Я знаю, что ты не только хочешь стать сильнее, Гай, ты отличный друг. Я уверен, что тебе обязательно удастся помочь Какаши, когда он будет в беде. Убита, ты... Я тоже этого хочу. Каким бы холодным засранцем он не был, мы все ему поможем. Ведь Коноха – это одна большая семья, и ты тоже часть ее. Гай, я улыбнулся ему сквозь боль и протянул руку. Он посмотрел на меня и неуверенно сжал ладонь, встав на ноги. Я проговорил спокойно и дружелюбно. Ты ведь не хочешь выглядеть глупо, а? Ну да, я ведь такого тут наговорил. Тогда давай покажем им всем достойный конец боя. Пусть этот дурак Какаши обзавидуется. Читаешь мысли, недаром ты. Мой второй лучший соперник, но тебе не одолеть мою силу юности. Еще посмотрим. Я Учиха, а мы не проигрываем. Экзаменатор усмехнулся и покачал головой. Я отпрыгнул назад. Гай крикнул мне: «Эй, Обита!» Гай сложил Тайрицу, но Ин, печать конфронтации. Я усмехнулся и сделал то же самое. Теперь я просто не имею права проиграть. Гай тяжело выдохнул. Правая половина его лица изрядно опухла. Опаленная кожа и частично сожженная одежда выглядели весьма плачевно. Но он собрался с духом и нагнулся. Я внимательно смотрел на оппонента. Мне тоже нужно было время, чтобы привести себя в чувство. Из причудливого мешковатого элемента одежды, что он носил на голенях, Майта снял утяжелители. «Прости, Обита, но я буду сражаться серьезно!» После этих слов он кинул их на пол. Многострадальная каменная плитка треснула от тяжести этих штук. Я сглотнул. Черт, не завидую я ученикам Гая в будущем. Он же садомазохист. Мой противник скрутил бинты с рук. Они были порваны во многих местах и пропитались кровью с его кулаков. После всего этого он выпрямился, прижал руки к пояснице и вытянул предплечье с ладонью в мою сторону. Это нехорошо. На ниндзюцу у меня просто не хватит чакры. Да какой толк, если он мною уже стену пробил? Мне придется сразить его с помощью тайдзюцу. Так и знал, что к этому все идет. Надеюсь, что уроки нянята и правда чего-то стоят, иначе меня превратят в отбивную. Я вдохнул. Ужасная боль сковала грудную клетку.
клетку. Будет просто чудо, если это просто ушибы. Я сделал пару движений кистями. Кажется, они вновь работают. Сосредоточившись, я собрал остатки чакры в единый поток. Отлично. Теперь главное их правильно распределить в нужное время и нужные места. Взглянув на Гая, я ухмыльнулся и занял стойку. Тот широко мне улыбнулся, вытянул большой палец, после чего бросился в атаку. Я даже заметить не успел, он буквально испарился с места, где стоял. Действовать надо было быстро. Сосредоточив чакру в голове, мне удалось заметить едва уловимый силуэт. Нянята назвал это кошачьим инстинктом. Благодаря тому, что у меня есть шаринган, мои глаза и так способны распознавать движения. Вдобавок по ним циркулирует особый вид чакры, который связан со зрительными нервами. Поэтому даже без использования этой способности, направив обычный поток чакры в глаза, я могу уловить эти движения. Кулак Гая летел слева, а на секунду все замедлилось. Мне удалось видеть его сосредоточенное лицо, руку, что медленно приближалась ко мне. Я слегка отпрыгнул назад и легким шлепком ладони отвел от себя удар. Это был второй прием. Кошачья лапа. Коты наносят быстрые и резкие удары своими лапами, в то же время ими и защищаются. Смысл заключается в том, что тратя минимум энергии, я гасил силу удара противника, по сути, просто накладывая свою ладонь на его кулак, отводя его в сторону. Также это позволяло избегать мне ударов в голову и торс. Майта атаковал без передышек. Это было чертовски быстро. Пожалуй, для остальных наши удары были неуловимыми. Ребята видели нас как две точки, что на огромной скорости перемещаются по залу. Кисти вновь начинали неметь. И Гай это понял. В один момент он подловил меня на преждевременном парировании, остановив руку и не ударив, после чего пробил серию атак мне в корпус. Я чувствовал, как дыхание обрывается, и тут же с разворота мне прилетел удар ребром его правой руки. Полет. Казалось, он был бесконечным. Но тут я соприкоснулся с землей и покатился. Сила удара была настолько велика, что скорость не становилась меньше. К счастью, несколько лет физических тренировок и куча травм закалили мой организм, и я машинально выпустил чакру в пальцы, кошачьи когти. Третий прием. На короткое время, если резко выпустить чакру из пальцев наружу, придав ей форму, можно сделать что-то похожее на когти. Я вонзил их в пол, чтобы снизить скорость полета, и не прогадал. Буквально через несколько секунд я вмазался в стену. Если бы я не применил этот прием и не сгруппировался бы, то точно был бы в отключке. Но радоваться моему чудесному умению избегать нокаута рано. После этой техники чакра на минимуме. Тело ноет, а ноги едва шевелятся. По сути, сейчас я сижу на полу, оперевшись спиной о стену. Кажется, ведь я уже совсем туго соображаю. Вижу одного Гая или двух. Когда все перестало расплываться перед глазами, я увидел, что он тоже уже едва стоит на ногах. Такой рывок не дается бесследно. Вдобавок, в начале боя я имел явное преимущество и нанес ему достаточное количество урона. По его взгляду было понятно, что это последняя атака. Гай подождал, пока я поднимусь на ноги. В его глазах не читалось больше злости, обиды и грусть. Этот взгляд был наполнен благодарностью и радостью от поединка. Я поднялся, встав боком, упираясь левой рукой в стену. Потом посмотрел в сторону оппонента и усмехнулся, показывая, что меня рано списывать со счетов. «Я так рад! Спасибо за этот бой, Обита!» — сказал он, после чего бросился вперед. У меня есть лишь несколько секунд, чтобы победить. Я ждал эти мгновения. Ожидания были мучительны. Вот оно. Я направил весь резерв чакры в глаза. Время вновь слегка замедлилось. Остался самый важный урок от нянята. Забирайся на дерево, как кот. Именно, хоть мои ноги работали очень плохо, но вот руки были еще активны. Гаю до меня оставалось пару шагов. Я видел, как его кулак хочет окончательно впечатать меня в стену, но я не проиграю. Чакра разошлась по конечностям, и я сделал самый быстрый рывок, что мог. Когда я поднялся немного по стене с помощью рук и плохо работающих ног, словно кот, что взбегает вверх по дереву, то поток чакры иссяк. Но этого было достаточно. Кулак Гая врезался в стену, оставляя в ней трещины. В этот момент я сделал сальто, перемещаясь за спину Майта. В воздухе мне удалось увидеть его лицо. Оно было удивленное и осознающее, что сейчас будет моя последняя атака. Я совершил усилие и крутанул тело так, что обеими ногами впечатал его голову в стену, что есть мочи, после чего рухнул на пол. Нет,
Нет, нельзя выключаться сейчас. С этими мыслями я поднялся на одно колено. Зал затих в ожидании. Экзаменатор посмотрел на нас обоих. Гай уже скатился по стене вниз, полностью выбыв из строя. Майта Гай не способен продолжать бой. Победил Обита Учиха. Шум толпы заполнил арену. Я поднял руку вверх, после чего опять упал на холодные плиты. Продолжение следует.